не дано спокойно гнить в могиле, лежать на вытяжку, и, приоткрыв гробы, мы слышим гром предутренней пальбы, охрипший голос полковой трубы. С больших дорог, которыми ходили, мы все усталы, знаем наизусть, что гибель нам, мы даже смерти выше. В могиле мы построились в отряд и ждем приказа нового. И пусть не думают, что мертвые не слышат, когда о них потомки говорят.